Now, let me tell you some important things. Так, теперь перейдем к важному. And these things have been bothering many people. Это вопросы, которые беспокоят многих людей. Today's situation is different from the past. Сейчас ситуация отличается от прошлого. In the past, I mean before 2011, April. Прошлое я имею в виду до апреля 2011 года, когда ушел с вами. Swami left his body in the year 2011 on April 24th. С вами ушел из своего тела 24 апреля 2011 года. He was physically available till then. До того момента мы могли наслаждаться его физическим присутствием. He was moving among us, Он ходил среди нас каждый день, spreading smiles and joy to everybody, улыбаясь и даря всем радость. talking to groups, Разговаривал с группами, blessing them with gifts, благословлял их, дарил им подарки, receiving letters брал письма and flowers, и цветы. talking to them individually and Разго- also collectively. Разговаривая с людьми и индивидуально, и в группах. That was the situation before he left us. Такова была ситуация, прежде чем он нас покинул. Today, we Се- don't see him in physical form. Сегодня мы не видим его в физической форме. We can't expect anybody to receive letters from us. И никто не может взять у нас письма. We can't expect any interviews with him. Мы не можем надеяться на интервью с ним. There are no chances of meeting him individually or in groups. У нас уже нет возможности встретиться с ним индивидуально или в группе. So today's situation, physically speaking, is just the opposite. То есть нынешняя ситуация с физической точки зрения является противоположной той, что была. Those of us who are attached to him physically feel very sorry and feel very bad. Те из нас, кто привязаны к нему на физическом уровне, очень расстроены, они очень грустят. But one thing we should remember, that he is not physical body. Но мы должны помнить одну вещь. Он – это не физическое тело. Every time he says, you are not the body. Каждый раз он говорит нам: вы – это не тело. When we are not the body, how can he be the body? Если мы – это не тело, как он может быть телом? Therefore, be very clear that he is not the physical body. Поэтому вы должны очень ясно понимать, что он – это не физическое тело. But that physical body lived among us to spread joy, pleasure, and to fulfill our desires and the taste of divinity. Но это физическое тело жило среди нас, чтобы дарить радость, дарить счастье, чтобы распространять божественность, So we had the taste of divinity, чтобы дать нам вкус божественности. we had the glance of divinity, Таким образом, дать нам возможность увидеть проблеск божественности, we had experiences in the divinity чтобы у нас были божественные переживания physically на физическом уровне. until he left the body. И все это он дарил нам до того, как ушел из тела. But today it is different. Но сегодня все по-другому. Jesus Christ left his body, Иисус Христос покинул свое тело, but his spirit works even now, and No. in future it will continue to work. но его дух работает даже сейчас и продолжит свою работу в будущем. Buddha left the world, Будда ушел из этого мира, but his teachings and mission continue. но его учение и миссия продолжаются. Like that, all religious leaders left, but their message and mission continue. Точно так же все духовные учителя уходят, но их учение и миссия продолжаются. So the one that continues is his message and mission. То есть учение и миссия Саи-Бабы продолжаются. 2000 years ago or even more, Jesus left, still his message and mission are going on.
Вот посмотрите, Иисус ушел из тела 2000 лет назад, и все еще его учение живо. 1000 years passed, but still Rama's example and Rama's story is being recited at every home. Прошли 1000 лет, но все еще история о Господе Раме продолжают рассказывать в каждом доме. Krishna lived and left, but his message and life is recited, sung at every home. Точно так же Кришна, он ушел из своего тела, но его учение и жизнь продолжают рассказывать об этом в каждом доме. The body that is born is sure to disappear. Тело, которое рождается, должно умереть. So no body or nobody is permanent. Поэтому никто из нас не вечен. Throughout the history of mankind. И это подтверждает вся история человечества. But the spirit is eternal. Но дух вечен, Spirit is immortal. дух бессмертен, Spirit is continuous. дух продолжает существовать. It was, it is, and it will be. Он был, есть и будет. Therefore, understand, Baba is not the body, but beyond the body is spirit. Поэтому вы должны понять, что Баба это не тело, он за пределами тела, он дух. The bulb may fade out, but electricity will remain. Лампочка может перегореть, но электричество будет продолжать существовать. Electricity is permanent, Электричество есть всегда, but the bulb may fade out. но лампочка может погаснуть. Bulb is the body, Лампочка, она подобна телу, electricity is the spirit. а электричество это как дух. Therefore, please understand, Baba is electricity, the spirit who is eternal, permanent, and immortal. Поэтому поймите, пожалуйста, что Баба это электричество, это дух, который вечный и бессмертный. You follow me? Вы понимаете, вы You слушаете? follow me? Все понятно? When once you put on the switch, the light will burn. Как только вы нажмете на выключатель, лампочка загорится. If you put on the switch, light will not burn tomorrow. Not tomorrow, right now it burns. Если вы включите лампочку, она загорится прямо сейчас, а не завтра. Similarly, when you pray, you get the answer immediately. Точно так же, когда вы молитесь, ответ приходит сразу же, немедленно. Prayer and response happen immediately. Молитва и ответ на нее происходят мгновенно. It depends upon the intensity of prayer. Все зависит от интенсивности, от силы вашей молитвы. God responds to prayers. Бог отвечает на молитвы. Though Baba was here until 2011, he appeared all over the world in different places in response to their prayers. Хотя Баба был здесь до 2011 года, одновременно он появлялся во многих местах по всему миру в ответ на молитвы разных людей. We have devotees from all over the world telling, Swami appeared, Swami told me this, we saw Swami in different parts of the world. К нам сюда приезжают преданные со всего мира, которые рассказывают, что передо мной явился с вами, передо мной возник с вами, он сказал мне то, сказал мне это. Being here, he appeared everywhere. То есть, будучи здесь, он появлялся повсюду. Therefore, Baba is not limited to a space. Поэтому Баба не ограничен пространством Baba is not limited to time. и не ограничен временем. He is beyond time and space. Он за пределами времени и пространства. He is not the body that is temporary. Он не является телом, которое временно по своей природе. He is a spirit that is continuous and eternal. Он является вечным и неизменным духом. Therefore, brothers and sisters, please believe in this most important spiritual truth, that divine is the spirit and divine is not the body. Поэтому, братья и сестры, пожалуйста, поверьте в эту вечную истину, что Бог это не тело, Бог это вечный дух. Anybody of any country, any religious leader, any god in human form is beyond the body. Любой духовный учитель, любое божество, которое является в форме, на самом деле за пределами формы. Now, the Holy Bible gives a warning.
В Священной Библии есть такое предупреждение, that there will be some people who claim to be the second coming of Christ. что явятся люди, которые будут считать себя вторым пришествием Христа, They claim, I am the Christ. которые будут заявлять: «Я являюсь Христом». That's how they cheat people. Таким образом, они обманывают людей. This is said in the Holy Bible. Это сказано в Священной Библии. There Jesus cautions, be careful with them. Поэтому Иисус предупреждает: будьте осторожны с ними. History is repeating today. Сейчас эта история повторяется. Some people claim that Swami speaks through me. Некоторые люди заявляют, что с вами говорит через меня. It will never happen. Этого никогда не случится. Such a claim is false. Это совершенно ложное заявление. There is no iota of truth in it. Там нет ни грамма правды. Why? Почему? Baba said, Баба сказал: I am in you. «Я в вас, You are in me. а вы во мне. I and you are one. Вы и я одно». There is only heart-to-heart connection, Может быть только связь от сердца к сердцу, love-to-love connection. от любви к любви. There will be no middleman between you and me. Между вами и мной не может быть никаких посредников. I'll speak to you directly. Я говорю с вами напрямую. Therefore, if I say Swami speaks through me, I am bogus. I am a cheat, number one. Поэтому любой человек, который говорит, что с вами говорит с вами через меня, является мошенником. You understand this clearly? Вы понимаете это? Вы ясно понимаете? You understand me? I'll give you time to put questions later. Позднее я дам вам время, чтобы задать вопросы. He does not need any medium. С вами не нужны никакие медиумы, никакие посредники. Can there be any mediator between you and your mother? Разве между вами и вашей матерью могут быть посредники? Can there be a mediator between you and your father? Или между вами и вашим отцом? We are the children of God. Все мы дети Бога. We don't need mediators. Нам не нужны посредники. We don't need anybody to negotiate. Нам не нужен никто, кто проводил бы переговоры между нами и Богом. We don't need anybody to communicate his message to me. И нам не нужны люди, которые якобы сообщают нам его послание. You cannot eat on my behalf. Вы не можете поесть от моего имени, I cannot drink on your behalf. а я не могу за вас попить. So similarly, Точно так же those that say that Swami speak through me, they are utterly false. Точно так же те, кто говорят, что через меня говорит с вами, все они лжецы. Holy Bible clearly said it, Это ясно указано в Священной Библии, that there will be false claims like this, что такие люди будут возникать, that one has to be extremely careful about them. что с такими людьми нужно быть очень осторожными. Today we are passing through the pages of history now that you have got to be very careful. И сейчас эта история повторяется, о которой предупреждает Библия, и нужно быть очень осторожными. Some are saying that Swami speaks through me. Некоторые люди заявляют: через меня говорит с вами. Beware of them. Осторожность с этими людьми. Some even would say, leave your property here and go home. That's what Swami told me to tell you. Некоторые говорят: оставь всю свою собственность мне и уезжай. Это мне с вами так сказал. Leave your car here and go home. That's what Baba told me to tell you. Баба сказал мне, чтобы ты оставил свою машину мне и уехал. Can you believe those words? Разве можно поверить таким словам? What should you be your answer? Каким должен быть ваш ответ? If Swami wants me to give, let him tell me directly. Если с вами хочет, чтобы я отдал тебе машину, пусть он скажет мне об этом напрямую. Why car? I'll give my life. Let Я him ask тебе me. жизнь свою отдам, пусть только он мне скажет об этом сам. I leave everything at his feet. Let him tell me. Я все оставил у его стоп, пусть он мне скажет сам. Therefore, nobody can claim any property in the name of Baba. Поэтому во имя Бабы никто не имеет права требовать никакую собственность. Cars or cash Деньги, машины, or any such thing. любые вещи. You are deceived by like that. Таким образом вас обманывают.
Therefore, first do not believe those that say that they are the medium to speak on his behalf. Поэтому в первую очередь не верьте тем, кто говорят, что являются медиумами или посредниками и говорят от его имени. Do not trust anybody that says, Swami wants me to tell you do this, Swami told me to tell you do this. To all of them tell them, let Swami tell me directly. Никогда не верьте людям, которые говорят вам, что с вами сказал мне, чтобы вы сделали то-то или то-то. Всегда отвечайте им, пусть с вами скажут мне об этом напрямую. You understand me, please? Вы понимаете меня сейчас? The third point. И третий момент. When Swami is inside, Если с вами внутри нас, he said that he is within me, он сказал, что он внутри, within every one of you. внутри каждого из нас. All religions say God is in you. Все религии говорят, Бог внутри вас. All religions. Все религии. God is within you. Бог внутри вас. Bible says the kingdom of heaven is within you. Библия говорит, Царствие Божие внутри вас. Bhagavad Gita says human heart is the altar of God. Бхагавад-гита говорит, человеческое сердце – это алтарь Бога. So God is within you. Итак, Бог внутри вас. So He will talk to you directly. Поэтому Он будет говорить с вами напрямую. That is called conscience Это называется совесть or inner voice. или внутренний голос. That is enlightenment. Это просветление. He will talk to you directly and convey His message. Он будет говорить с вами напрямую и передаст то, что должен сказать. We don't need anybody to grant interviews. Нам не нужен никто, кто будет давать нам интервью. God within me, how can He give me interview outside me? Если Бог внутри меня, как Он может дать мне интервью снаружи? God is within me, Бог внутри меня, so He has to speak within. поэтому Он должен говорить внутри. How can He speak from outside? Как Он может говорить откуда-то снаружи? Impossible. Это невозможно. Impossible. Невозможно. So, do not believe anybody saying that I'll give you interview and tell you what you want. Поэтому не верьте никому, кто говорит, я дам вам интервью и все вам расскажу. Your answer should be, Swami gives me interview, inner view is the interview. Вы должны отвечать, с вами дает мне интервью внутри. We don't need to write letters. И нам не нужно писать письма. Nobody can receive letters in the name of Baba. Никто не имеет права получать письма, которые написаны Бабе. Would you allow your letter written to your wife to be seen by a third man? Разве вы позволите, чтобы письмо, которое вы написали своей жене, увидел какой-то третий человек? Do you allow your letter written to your husband seen by a third man? Или, если вы написали письмо мужу, разве вы хотите, чтобы это письмо увидел кто-то другой? It is a direct relationship between you, your husband, you and your wife. Потому что между вами и вашим мужем, между вами и вашей женой существуют прямые отношения. Similarly, Точно так же. nobody can receive my letters Никто не имеет права получать мои письма Богу. because it is a letter between me and my God. Потому что это письмо между мной и моим Богом. Who are you to see that? А кто вы такой, чтобы увидеть это письмо Who are you to take it? и взять его? Why should I give you? Почему я должен его вам отдавать? So do not pass on the letters like that, thinking that it is Swami who is receiving. It is foolishness. Не отдавайте никаким людям свои письма, думая, что это с вами их получает. Это глупость. Then a gift given by your mother is different from a gift given by someone else. Точно так же подарок, который дала вам мать, отличается от подарка любого другого человека. The wedding ring is different from the other rings. Кольцо, полученное во время бракосочетания, отличается от любого другого кольца. Wedding suit is different from the remaining suits. Свадебная одежда отличается от обычной одежды, Because the wedding ring is special. потому что кольцо, подаренное на свадьбу, особенное. Wedding suit is very special. Свадебная одежда особенная. So I cannot say, this is your wedding ring and I will give you. Who am I to give your wedding ring? И я не могу свое кольцо, подаренное на свадьбу, никому подарить. Я не имею такого права.
Nobody can give you your wedding ring other than your husband. И никто, ни один человек не может дать вам такое кольцо, кроме вашего мужа. Nobody can give you wedding ring other than your wife. Или кроме вашей жены. That is the relationship. Это взаимоотношения между людьми таким образом освещаются. Точно так же. Whatever Baba gives, that is standard. Standard, pakka. Поэтому то, что дает Баба, это хорошо. Whatever you have is Baba's gift. То, что у вас уже есть, это и есть дар Бога. Your house, Ваш дом, your family, ваша семья, your children, ваши дети, your profession, ваша профессия, your peace of mind, ваш покой ума, your happiness. ваше счастье. That's all Baba's gift. Все это дары Бабы. Why should somebody give you a ring and say this is Baba's gift? Почему кто-то должен давать вам кольцо и говорить, что это от Бабы? The greatest gift of Baba to all of us, the highest gift is peace and happiness. Самый высочайший дар Бабы, самый величайший дар Бабы – это покой и счастье. Это дар всем нам. So do not run after cheap things given by anybody. Поэтому не бегайте за всеми этими дешевыми вещами, которые якобы раздают другие люди от имени Бабы. Let it be a chain or a ring or anything. Кольцо, цепочка, что угодно. You can say that Baba gave me, not you. Вы можете сказать, что мне уже Баба все дал. He knows when to give me. Баба знает, когда мне дать и что мне дать. He knows how to give me. И как это мне дать. I don't need an agent to give me. Мне не нужен никакой агент, никакой посредник. Can anybody represent your mother? Разве кто-то может быть представителем вашей матери? Can anybody represent your husband? Или представителем вашего мужа? Then who can represent God? А тогда кто может быть представителем Бога? Who can present anything on behalf of God? Кто может представлять что-то от имени Бога? It is wrong. Это неправильно. Therefore, don't accept any gifts Поэтому не берите такие подарки. like rings or chains or anything, Кольца, цепочки, bracelets, браслеты. because they are not from Baba. Потому что они не от Бабы, They are not from God. не от Бога. Don't write letters and give to anybody. И не отдавайте свои письма другим людям. They are private and personal Они являются личными и частными between you and God. между вами и Богом. Don't believe anybody saying that they speak on behalf of Swami, that Swami speaks through them. И не верьте никому, кто говорит, что они говорят от имени с вами, что с вами говорит через них. Be very, very careful of these things today. Будьте очень внимательны к таким вещам сегодня. Don't allow yourself to be cheated. Не позволяйте себя обмануть. Don't lose money. Не теряйте свои деньги попусту. Don't believe everybody. Не верьте всем подряд. Because in the absence of physical Baba, there are many claiming, many people like that. Потому что после ухода Бабы очень много таких людей появилось. Some will come and say, in my dream, Swami appeared. Некоторые приходят и говорят, вот мне приснился Баба. You tell them, let Baba appear in my dream. Вы скажите им, пусть он мне приснится. Why should he appear in your dream and tell me what I should do? Почему это он пришел к тебе во сне и сказал мне, что делать? Let him appear in my dream and tell me what I am supposed to do. Пусть он ко мне придет и мне скажет, что делать. Somebody else's dream cannot be your dream. Чей-то сон не может быть вашим сном. So, there are people that claim to be his agents. Некоторые люди заявляют сейчас, что они являются его посредниками, агентами. There are people that claim to be a medium for him. И люди, которые заявляют, что являются его медиумами. There are people that give gifts. И даже сейчас люди дарят подарки от его имени. There are people that receive letters. И берут письма от его имени. There are people that give interviews. И даже дают интервью. There are those that give Padma-namaskar. И даже Паданамаскар раздают, то есть можно прикоснуться к их стопам якобы. It is all waste of time. Все это просто пустая потеря времени. It is totally wrong. Это вообще все неверно. Here are two currency notes. Здесь у нас есть две банкноты. One is genuine note, one is fake note. Одна настоящая, одна поддельная. Both notes look alike. Они выглядят одинаково. One looks like that. Одна похожа на другую.
But a genuine note cannot be a fake note. Но настоящая банкнота не может быть поддельной. You should be careful while accepting currency. Поэтому нужно очень внимательно рассматривать деньги, которые вы берете в руки. There's gold, Есть золото, genuine gold and artificial gold. настоящее золото и поддельное. Artificial gold shines more than the real gold. Поддельное золото сияет даже ярче настоящего. So do you want artificial gold? Но нужна ли вам подделка? Therefore be careful of the fake notes. Поэтому будьте осторожны с фальшивыми банкнотами Be very cautious about the false coins. и поддельными монетами. Don't be carried away by false claims. Вас не должны увлекать ложные заявления. The Bhagavad Gita says, Бхагавад-гита говорит, if you pray from the bottom of your heart, если вы помолитесь из глубины своего сердца, God will appear in front of you in the way you want, Бог явится перед вами в той форме, которую вы предпочитаете, in the form that you like. в форме, которую вы любите. He himself will appear in front of you. Он сам явится перед вами. Let us pray to Baba. Давайте сами молиться Бабе, He will talk to you directly. и Он напрямую будет говорить с нами. He will answer your prayers. Он ответит на ваши молитвы He will bless you, и благословит вас, not any middleman. а не какой-то посредник. There are no brokers. Здесь нет брокеров. Straight one-to-one contact. Это контакт один на один напрямую. But unfortunately, Но, к сожалению, there is some wrong direction, некоторые идут в неверном направлении. and some weak minds are tempted to go along that route. Слабые умы, они, так сказать, отвлекаются и уходят с верного пути. We should not allow ourselves to fall into their hands. Мы не должны позволять себе стать их жертвой. Please read Baba's literature. Пожалуйста, читайте литературу с вами, то, что говорил сам с вами. He repeatedly said the relationship is direct between you and me. Он много раз говорил, что отношения между вами и мной прямые. I am not a devil to possess anybody. Я не дьявол, чтобы являться в какой-нибудь другой форме перед вами. I and you are one. Вы и я одно. So Baba clearly said many times these words. Баба очень ясно много раз повторял это. Therefore, Поэтому, as Holy Bible says, Father, lead us not to temptation. и как говорит Священная Библия, Отец, не введи нас в соблазн. Temptation such as false claims. Такой соблазн, как вот эти ложные утверждения и заявления, Temptations such as gifts. и подарки. Temptations such as to give money. Соблазн дать деньги. Please Пожалуйста, be very careful and cautious. будьте очень-очень внимательны и осторожны. I want to tell this emphatically. Я хочу очень сильно обратить на это ваше внимание. I am telling at every meeting. Я говорю об этом на каждой встрече сейчас. I consider that it is the duty of every devotee to tell the truth to everybody. И я считаю, что это долг каждого преданного говорить эту истину всем. It is the duty of everybody, every one of you, Это долг каждого из вас. to share this truth with everybody. Делиться этой истиной со всеми. That there is only one God, Что есть только один Бог, by name Satya Sai Baba, Сатья Сай Баба, who is within you. который находится внутри вас. And Prashant Nilayam is the place where he was born, where he lived for 85 years. И Прашанти Нилаям – это место, где он родился и где он прожил 85 лет. It is a holy place of his birth. Это священное место, где он родился. It is a pilgrimage center where he spent his life. Это паломнический центр, где он провел всю свою жизнь. Take for example, roots are inside. Roots. trees. Вот, например, возьмем корни дерева, находятся внутри, Whereas branches and fruits spread sidewards. а ветви и плоды находятся снаружи. So Prashant Nilayam is the root of this avatar. Прашанти Нилаям – это корни этого аватара, Branches are different countries. а ветви – это разные страны. Flowers are different sai centers. Цветы – это различные центры саи. They spread sidewards all over. Они распространились по всему миру, But roots are based here. но корни находятся здесь. You cannot have roots everywhere. Корни не могут быть повсюду.
You can have branches anywhere. Ветви могут быть повсюду, Roots are at one а place. корни в одном месте всегда. What is that root? И что это за корень? Is birthplace, Это место его рождения, where he lived long. где он прожил очень долго. And he said, И он сказал, I will not leave this place. я из этого места не уеду. From here message spreads. Отсюда будет распространяться мое учение. Under the shade of these branches, people from all over the world come here. И все люди со всего мира будут приезжать в тень этого дерева. So if at all you want to visit any place, Если вы хотите посетить какое-то священное место, this is the place that you are supposed to visit, то именно это место надо посещать, being the birthplace of Baba, потому что это место рождения Бабы, nothing else. и больше ничего. И никакие другие места посещать не следует. You have your Baba inside, Баба находится внутри вас. pray to his picture, Молитесь перед его портретом, repeat his name, повторяйте его имя, you will have all the things that you want. и у вас будет все, что вы хотите. No medium, Никакие посредники, no person, никаким другим людям, excepting he alone. кроме него, больше никому не нужно молиться. On this, if you have any doubts, please ask. А теперь, если у вас есть какие-то сомнения, я с удовольствием отвечу на ваши вопросы. А прямо Бабе вопрос, когда он придет, наверное. Prema Baba is the next incarnation. Према Баба это будет следующее воплощение. Nobody knows the date and the time. Никто не знает дату и время, когда он появится. When he would come, nobody knows. Никто не знает, когда он придет. After all, Prema Sai is the same Sai to come again. Према Сай это будет тот же Сай, но он придет еще раз. The present Sai was Shirdi Sai then. А нынешний наш Сай Баба был воплощением Ширди Сай Бабы. Это тройное воплощение. The same Sai is going to be Prema Sai. Тот же Сай будет Премой Сай. So the present Sai you know, То есть нынешний Сай Баба, которого вы знаете, you have seen, вы его видели, is 3 in 1. это три в одном как бы. You don't have to go to the past or the future, Вам по большому счету не нужен ни прошлый, ни будущий, because same. потому что это одно и то же. And then, even when Prema Sai comes, where is the guarantee that you will know him? И точно так же, даже если Према Сай придет, где гарантия, что вы его узнаете? Where is the guarantee you will be close to him? И что вы будете близки с ним? Where is the guarantee that you will be blessed by him? И что он вас благословит? It is all imagination. Все это только наше воображение, It is all a hope. только какие-то You надежды. can live in the present. Нужно жить в настоящем. The life is not the past. Жизнь – это не прошлое. Past is death. Прошлое мертво, Future is uncertain. а будущее неопределенно. Truth is in the present. Истина в настоящем, Life is in the present. жизнь в настоящем, God is in the present. Бог в настоящем. So think of the present, that is divine. И думать о настоящем – это божественно. Thank you. Спасибо. Леонид, Латвия. From Latvia. Скажите, пожалуйста, как понимать ваше утверждение в вашей книге «Расширение – это жизнь, это смерть»? Как это более таком конкретном? How can we understand what we read in your books, that expansion is life and contraction is death? How can we understand it better? Good, good. Expansion meaning Расширение, что я имею в виду? love all and serve all. Любите всех, служите всем. Contraction meant А сужение me, mine, я и мое. my family. Я, мое, моя семья. Это сужение. From me to we. Нужно перейти от я к мы. That's it. Вот и все. Теперь еще вопрос. Another question. В апреле мы начинаем семинар в Риге по вашей книге. In April we are going to start a workshop on your book in Riga, in Latvia. Wonderful. Могут быть рекомендации? What would you как recommend профессора? as a professor? Okay. I recommend you to read Satyoparishad. Нужно прочитать эту книгу Сати Упанишада. Huh? We have read it. There is one book written,
Russian Elena. Huh? Quest is translated into Russian language by Elena. Сейчас вот эта книга «Вечный поиск» была переведена Еленой на русский язык. Вечный вопрос. It has got questions and answers. Там есть вопросы и ответы. You can take it for group study. И можно взять эти вопросы для группового изучения. Okay, all of you see Are this? you going... Russian book Вот на русском Russian книжка, на русском языке. containing question answers. Тут You can здесь take this for вопросы your и reference. ответы. Это вы можете почитать и о многом узнать. Thank you. What is Sai Baba's favorite mantra? Baba, he has no special mantra. У него нет никакой особой мантры. All mantras are his. Все мантры принадлежат ему. You can say any mantra Можно любую мантру повторять. that is dear to him. И любая мантра одинаково любима им. A mantra with which you are happy, he'll be happy. Если мантра делает вас счастливым, он тоже будет счастлив. Yesterday she bought a book in Sai Towers bookshop and a person claimed to receive some channeling from Sai Baba. Be careful about them. Ну, нужно быть осторожным с такими книгами. Beware of them. Нужно понимать, что есть такие люди. Be away from such people. И нужно держаться подальше от таких людей. Tell all your friends not to be near him. И рассказать всем своим друзьям, чтобы к таким людям не ходили. Tell everyone not to trust him. И сказать, что таким людям нельзя доверять. Don't allow yourself to be cheated. Не позволяйте, чтобы вас обманули. How can we know that we are being fooled? When you lose money, you'll know. Ну, как только вы потеряете деньги, если вам это будет стоить каких-то денег, вы тут же поймете. When you lose peace of mind, you'll know. И вы тут же поймете, как только потеряете покой ума. You get the peace of mind inside. Потому что покой ума приходит изнутри. There is happiness inside. Счастье приходит изнутри. By going to others paying money, you lose your happiness and peace of mind. Если вы будете ходить к другим людям, тратить деньги, таким образом вы только потеряете покой ума. То есть я понял совет, деньги не тратить. So we should not give any money. We should not give any money. Is that your advice? Any money to anybody. Никаких денег никому не давать. Anybody to no money to anybody. Никаких денег. Not even to Anil Kumar. Даже Анилу Кумару нельзя давать. No. Уже купили вашу книгу, поздно. We have bought your book already. It's too good, late. good. That is a treasure I can give you. Это то сокровище, которым я могу с вами поделиться. Thank you. Спасибо, да. There is no money relationship between Baba and you. Между вами и Бабой не может быть никаких отношений, основанных на деньгах. There is only relationship of love between you and Baba. Между вами и Бабой могут быть только отношения любви. Love cannot be purchased with money. Любовь нельзя купить за деньги. So, where there is money, there is no love. Где деньги, там нет любви. Money is not sold in the love is not sold in the market. Любовь не продается за деньги. This lady is asking that you knew Sai Baba personally and you had some experiences with him. What are your experience now? What is the difference between that time and now? Can you share your experience with us? The experience then was direct. Все мои опыты с Бабой были напрямую. I feel him now. Я чувствую его сейчас. I experienced him then А тогда у меня были переживания. and feeling now. А сейчас я его чувствую. Simple example. Простой пример. My mother loved me very much, Моя мать очень меня любила, like any mother. как любая мать. She is no more now.
Сейчас она уже умерла, but I feel her love now. но я сейчас продолжаю чувствовать ее любовь. She is not in the body, Она не в теле, but I feel her love now. но и я чувствую ее любовь. Similarly, Точно так же, we experience Baba's love directly then. тогда у нас была возможность напрямую пережить любовь Бабы. Today we feel his love more and more. А сейчас мы чувствуем его любовь все сильнее и сильнее. And our duty today is to be a deserving devotee of Baba. И наш долг сейчас быть достойным, преданным Бабы. You should never feel, here is a fellow running away from me to somewhere. Here is a fellow who is running away from me to somebody else. Вы никогда не должны чувствовать, что вот кто-то убегает от меня к другому. Then I am here within you, loving you. Why do you go elsewhere? То есть вы не должны бегать за кем-то другим. Если Баба находится во мне, внутри меня, как мы можем любить кого-то другого? That will make you very sorry. И это просто заставит Бабу пожалеть обо всем. So feel him within. Поэтому научитесь чувствовать его внутри. To know the pulse, Чтобы узнать пульс, you don't need to go anywhere. вам не нужно идти в какое-то другое место. Find out here itself. Вы можете приложить руку и почувствовать свой пульс. So feel Baba inside. Поэтому чувствуйте Бабу внутри. Don't go anywhere. Больше никуда не бегайте. Don't trust anybody. И не доверяйте всем этим посредникам. Don't lose money. И не тратьте понапрасну деньги, Don't be cheated and deceived by everybody. чтобы вас обманывали все, кому не попадя. This I want to tell you very clearly. Вот это я хочу, чтобы вы очень ясно поняли. Because some false propaganda is going on. Потому что по многим каналам сейчас идет эта ложная пропаганда по поводу разных медиумов. It is my duty to tell the truth. А мой долг говорить истину. Having been with him for 40 years. Я провел с Бабой 40 лет. Having been his translator for 25 years. 25 лет я переводил его речи. Being the writer of 27 books. Я написал 27 книг. This long experience I'm telling you. Я вам рассказываю из огромного, из большого опыта. I cannot keep quiet. Я не могу молчать в такой ситуации. If I keep quiet, it is a sin. Если я буду молчать, это грех. I'll be the worst sinner. Я буду худшим грешником. I'll be like Judas of Bible, Я буду как Иуда, если я буду молчать, who betrayed his guru. который предал своего учителя. Why should I betray my guru? Почему я должен предавать своего учителя? I'll tell truth anywhere. Я буду говорить об истине везде. I may be on the mountain top, Я могу быть на вершине горы, in the valley, или в долине, or in the deep sea. или на дне моря. There may be that hear me or not, Может быть, кто-то будет меня слушать или будет слушать меня некому. but I shall tell the truth, shout the truth, Но я буду говорить об истине и говорить громко. as my duty. Это мой долг. Okay, thank you. One more question. Скажи, многие преданные ждут возвращения с вами вот в этой форме, как он что There are думает? some devotees who are expecting думаешь Swami по to этому reappear поводу? in the same form. What do you think of it? Not necessary. В этом нет необходимости. Why should we expect in the same form? Почему мы должны ждать его в этой же форме? Rama's form is different from Krishna form. Форма Рамы отличается от формы Кришны. Buddha form is different from Christ form. Форма Будды отличается от формы Иисуса. The form depends upon the society needs, Форма зависит от нужд общества, depends upon the contemporary societal situations. от ситуации современной появлению формы в обществе. So he decides the form appropriate to the times. И таким образом аватар выбирает форму, которая подходит нынешним временам. Which cannot be, not usually, same as before. И она обычно отличается от его предыдущей формы. Let us worship this form known to us. Поэтому мы должны почитать форму, которая уже известна нам, Let us pray to this form we know. молиться форме, которую мы знаем, Don't worry about the future forms. и не беспокоиться ни о каких будущих формах. Thank you. Спасибо. One more question, I think.
They, Второй маленький. Вот фотография большая, там 3 аватара. Вот тема, это соответствует уже... they say that Swami announced that golden age is going to come. When is it going to come? It is left to him. Why are you bothered? It is his problem. Золотой век – это проблема бабы. Почему вас беспокоит золотой век? It is his problem when to come. Это его проблема, когда он наступит. But we should be ready anytime. Но мы должны быть готовы в любую минуту. This is the translation of the 9th January talk in Russian language. Вот на русском вы можете прочитать все, что он тут говорил 9 января, уже переведено на русском ксероксе, можно приобрести. Telling you that he does not need any medium to communicate. Опять же, это о том, что вам не нужны никакие посредники, чтобы общаться с бабой. Based on Swami's literature and teaching. И все это основано на учении и словах самого Свами. In Russia, the situation is very unstable, political and economical situation, and many people are worried. And we are here experiencing Swami's love, and when we go back, how can we influence other people? Live there with these memories. Вы вернуться и жить там, помня о том, что вы пережили здесь. Memories of this place. Воспоминания об этом месте. Life there. А жизнь там. Possible. Это возможно. Помнить об этом, но жить там. The mind can be concentrated. Можно сосредоточить свой ум, Body may move anywhere. а тело может ездить где угодно. Thank you. Thank you. Спасибо вам большое. See you all there in Russia. Увидимся с вами в России.